Семга, фьорды и свитера с национальными узорами – неофициальные символы северного государства. Их уже родными считает ингушская диаспора, проживающая в Норвегии. Дружба между двумя народами, которые работают, общаются и живут вместе, зародилась десятилетия назад. Свидетелями этой сплоченности является семья Дербичевых. Они уже много лет проживают в Осло. Айдильгерей Дербичев – это человек, который, несмотря на то, что он не является сегодня официальным руководителем какой-то общины в Норвегии, находясь в Осло, да, насколько я знаю, он нас поддерживает и в области культуры, и в области национальной политики. И всегда на любые даже личные вопросы наших соотечественников всегда отзывался и оказывал содействие в решении различных вопросов. Адильгерей Дербичев, можно сказать, ровесник ингушско-норвежских отношений, иммигрант первой волны. Он уехал в Европу во время распада Советского Союза. Адаптироваться и найти свое место на чужбине мужчине помогло театральное образование, полученное еще в Ленинграде. Он устроился работать дизайнером, а с открытием в местном институте театрального отделения перевелся туда. Этот путь привел Адильгерея в сценографию. Профессия стала для него любимым делом, которое позволило пустить корни и перевести в Норвегию всю семью. Сегодня в Норвегии проживает порядка 6 тысяч ингушей. Все они так или иначе прошли путь, в ходе которого становишься своим среди чужих. В процессе этой интеграции, по мнению собравшихся, нельзя забывать о родине. Нужно знать обычаи, культуру и, конечно же, родной язык, который считается последней стадией умерщвления любого народа. С этим напоминанием живут и дети Дербичева. Несмотря на то, что родились и выросли в Осло, они говорят на ингушском. Mat bots vi värsi norvegiska mat botsets, alla mat ma botsets. Sino bits botsets. Vem har det leldo du? Så leldo ara leldo. Вала проблема гоняс, ведь мы дид вала norvegiska mat botsets ji. Ara mat botsets norvegisk. Вала дис еще уж хамдас. Вен ахмади. Вала нанс боtsets дас боtsets мат хабис. Ингушский норвежец – это особое состояние души, европейская сдержанность и ингушская искренность. К первому долго привыкаешь, а ко второму скучаешь всегда, говорят ребята. Неважно, какое гражданство у тебя в паспорте, любовь к своему родному передается через поколения. Норвежцы баргача ингуш цигич волчан Норвегия волчан ингуш оғыз волчан норвежцы ну сей оғыз хавич цехец самохт олдик. Ингушский менталитет хоть и начинается с языка, но поддерживает его религия, говорят собравшиеся. Сегодня вместе с знанием об республике необходимо давать заграничным ингушам достоверную информацию и об исламе. Это, как отметил исполняющий обязанности регионального Миннаца, будет одной из первостепенных задач в дальнейшем взаимодействии. Мы будем обеспечивать их литературой, мы будем их обеспечивать информационным материалом, и достигнута договоренность, что мы будем организовывать интернет-уроки для наших соотечественников, для нашей молодежи, которая проживает в Европе и за пределами Российской Федерации. Взаимодействие с Норвегией региональный Миннац поддерживает и в сфере культуры. В Осло не раз организовывали различные концерты и театрализованные представления для наших соотечественников. Очень много мероприятий, когда мы проводили их здесь, в республике, и они касались только общереспубликанских, но они все-таки активно принимали участие. Допустим, этнодиктант всероссийский. Отличное мероприятие, которое они прекрасно провели. Там этот диктант у себя с помощью Министерства национальной политики. Мы им отдавали материалы в то же время, в тот же час, и они принимали участие. Эта встреча нацелена на создание будущего. Проанализировав прошлое, участие в ней сегодня принял и полномочный представитель Ингушетии в Волгограде Герихан Миржоев. В этой области обучаются сотни наших студентов, которым тоже нужен контроль. Вопрос не столько в получаемых знаниях, сколько в культуре поведения ребят в отличном от привычного социуме. Исключение любого возможного инцидента – важная задача на сегодняшний день. Если ты пришел отдохнуть, пожалуйста, отдохни. Но если ты пришел показать себя, привлечь внимание своим
поведением, своей невоспитанностью, своим вызывающим поведением, тогда ты найдешь проблему. Бывают такие моменты, но вообще, в общем, в своей массе у нас ребята воспитанные, хорошие, прилежные ребята. С ними легко работать, у них всегда найдешь поддержку, понимание, и они всегда прислушиваются. И я горжусь нашими ребятами. Такие встречи – это не просто взаимная передача информации, а еще один способ сохранения ингушских ценностей, чтобы не просто помнить, а видеть их в каждом слове и действии человека. Ингуша, в каком бы уголке мира он ни жил. Жарадат Хулхоева, Магомед Белакиев, Новости 24.